Здравствуйте. Как бы наша современная медицина не течилась, она не способна вылечить ни одного хронического заболевания. Вы со мной не согласны? Пишите в комментариях, поспорим. Я врач с 30-летним практическим стажем. Я работал в городских, районных, областных больницах. Нет ни одного хронического заболевания, которое можно было бы излечить методами современной медицины. Что бы современная медицина, чтобы ее сторонники, те же самые врачи, не говорили. А можно ли эту ситуацию как-то переломить? Трудно, очень трудно. И в основном это обусловлено не медициной, а медиками. Упертыми в своих знаниях. То, что они выучили 20-30 лет назад, они считают единственно возможным вариантом. Все остальное неправильно. Стоит только с ними заговорить, в общих чертах они согласны. Пока дело не касается их профессии. И тут начинается сравнительная фалометрия. Да я доктор наук, да как ты вообще можешь рассуждать об этом? Могу. Я врач-реаниматолог. А это значит, что я разбираюсь, как минимум, в экстренных ситуациях в любой специальности. Давайте сначала поговорим о терминах. А что значит излечить? В моем понимании, полностью вылечить или излечить, это значит, что после окончания лечения пациент становится здоровым, так как это интерпретирует Всемирная организация здравоохранения, и больше не принимает никакого лечения от этого заболевания. Вот это значит вылечили. Дело в том, что процент излечения, он составляет где-то около 20%. Причем независимо от того, прыгаем мы вокруг больного с бубном или с этими современными нанотехнологиями. Около 20%. По разным данным, от 18 до 21%. Все. Так может быть, если процент остается прежним, значит лечение тут ни при чем. Дело в том, что современная медицина достигла огромных, действительно хороших, огромных результатов, но в лечении острых заболеваний. Вот чем отличаются острые заболевания от хронических? Мне говорят, хронические это которые долго длятся. Интересно, хорошо. Если хроническое заболевание, если ты болен больше 6 месяцев. А как тогда характеризовать заболевание 5 месяцев и 29 дней? А 5 месяцев 20 дней? То есть сами видите, что как раз параметр времени, он абсолютно ничего не значащий. Я маленько иначе интерпретирую острые хронические заболевания. Я считаю, что острые заболевания – это заболевания, вызванные воздействием внешних факторов. И как только эти факторы перестают действовать, организм себя восстанавливает. С помощью ли лечения, сам ли, неважно. То есть факторы закончились, все, здоровье наступило. Хронические заболевания – это состояние организма. И они не зависят от внешних факторов. Они могут запускаться какими-то внешними факторами, но ни в коем случае не являются причиной, следствием этих факторов. И при отсутствии этих факторов заболевание все равно остается. Вот такой подход. Это состояние организма. И лечить его так же, как острые заболевания, бессмысленно. При всех острых заболеваниях мы действуем на фактор. По сути, в общем-то, острыми заболеваниями являются инфекция и травмы. Все. Все остальное – это хронические заболевания. И их мы лечить, в принципе, так и не научились. А когда так получилось, человечеству столько лет, медицине столько лет, а почему заболевание-то не лечится? Я думаю, что вот это расхождение произошло в средние века. И огромную роль в этом сыграл знаменитый врач, ученый Парацельс. Нет, он действительно был гениальный врач. Но это врач экстренной помощи. То есть он был военврачом. И, соответственно, он-то имел дело как раз с инфекциями в армии,
и с травмами в армии. И он очень хорошо их лечил. Но так как он был хороший врач, он пользовался уважением, то его мнение о том, что и хронические заболевания нужно лечить точно так же, оно достигло ушей власть придержащих. Тех, кто, в принципе, они не врачи, они политики. И они разбирались не потому, как это работает, а вот он врач хороший, значит он правильно говорит. И именно благодаря борьбе Парацельса, а потом его последователей, в принципе, была уничтожена медицина Асклепия, Гиппократа, там, где природа лечит, а врач помогает. Именно так. Давайте я приведу вам конкретный пример. Может быть, кто-нибудь из вас видел фильм «Лекарство от страха», созданного по книге братьев Вайнеров. Да, это детектив, но там именно одна из сюжетных линий как раз про Парацельса рассказывает. И вот он, сидя в какой-то таверне, имеется в виду Парацельс, а не братья Вайнеры, он смотрит, как хронического, тяжело больного человека, я не помню уже, почечного или печеночного недостаточности, лечит местный врач. Пациент потихонечку задевается. Извините, но хронические почечные печеночные недостаточности, она неизлечима не только в 15 веке, но и сейчас. И тут врывается такой весь из себя Парацельс и говорит, да тут надо выпустить жидкость из живота, так называемый лапароцитез. Врач лечащий, устаревший, начинает с ним спорить. Естественно, доводов серьезных не приводится, потому что мы все на стороне Парацельса. Основная мысль, что как раз то, о чем я говорил, строительная фалометрия. Почему, если ты хороший врач, почему ты нищий? Тоже не довод. А я вам расскажу с сегодняшнего опыта. Вы можете поинтересоваться это у любого знакомого хирурга. Если у человека асцит, то есть жидкость в животе, огромное количество жидкости, ни один хирург старается не делать это для парацентеза, не выпускать эту жидкость. Почему? Пока жидкость накапливается, человек, да, он будет мучиться, но он может прожить и год, и два, и три, и больше с этой жидкостью. Но как только провели парацентез, первую неделю человек будет себя чувствовать великолепно. Но первую неделю из оставшихся 3 недель его жизни он умрет. В течение 3-4 недель он умрет после парацентеза. Все. То есть подход острый к хирургии, лечение острых заболеваний здесь не подходит. Нельзя. И поэтому нужен другой подход. Больше 20 лет назад я создал математическую модель нервной системы. И сейчас пытаюсь внедрить в головы своих коллег мысль о том, что острая медицина и медицина хронических состояний – это совсем разные вещи. И подход должен быть абсолютно разный. Подписывайтесь на канал, узнавайте новое. Может быть, вам будет это интересно. Делитесь этим видео со своими друзьями. Будьте здоровы, будьте счастливы.